Здравствуйте, мои дорогие зрители! Дорогие мои подписчики, сегодня будем делать одно очень вкусное средство, которое помогает от кашля. Это называется молочно-банановый коктейль. Приступим. Нам нужен 1 банан, нам нужна сода пищевая, масло сливочное и стакан молока. Очищаем банан. Так. И будем его сейчас разминать. Я его сейчас немножко вот так порежу, потому что блендера у меня нету. И я его делаю вручную, разминаю. Немножко режу вот так вот, измельчаю. Это средство мне когда-то посоветовала одна моя коллега, когда у нее был сильный кашель, и она его ничем не могла вылечить, то она узнала этот рецепт и благодаря этому рецепту избавилась от сильного, тяжелого кашля, который лечила 3 недели. Представляете, не могла вылечить кашель, пила лекарства, ходила к врачам, а кашель не проходил. И вот благодаря этому рецепту она свой кашель вылечила. Теперь берем обычную вилочку и начинаем разминать это все добро. Сейчас вам покажу, как это я делаю. Оно легко разминается. Единственное, что надо немножко, да, вот ни одной рукой неудобно. Сейчас вам так потихоньку разминаете бананчик. Хорошо его надо размять. Вилочкой я делаю это все дело. Вы знаете, ребята, вот я переболела сейчас этой плохой болезнью, которой все болеют в последнее время. И у меня вот есть такие симптомы, как кашель. И я вот себе использую этот тоже рецепт, делаю. Это один из рецептов, которые я делаю. Но мне он очень нравится. Ой, вы знаете, какой я еще забыла один ингредиент показать? Это мед. Для этого рецепта нужен мед. Вот я купила мед в магазине. Мед велоквятковый. Велоквятковый. Из многих, с разных цветов называется мед. Но он такой на вкус, как карамелька. Но он похожий на мед. Это настоящий мед продается в магазине. Это не искусственный. Но все равно, так как я знаю, у меня родители, папка держит улики, держит пчел, и у нас домашний мед, то этот, конечно, сильно отличается от домашнего меда. Поэтому, пользуемся тем, что есть. Лучше, конечно, иметь домашний мед для такого рецепта. А я уже делаю из того, что у меня под рукой. Вот это так разминаем хорошенько. До состояния кашицы. Хорошенько разминаем до состояния кашицы. Хорошо, видите, вот так. Все, бананчик мы размяли. Такой вот он хорошенький получился. Хорошо. Готово. Теперь в чашку
пересыпаем банан. В чашку пересыпали банан. Все, готово. Теперь открываем мед. О, запечатался как. О. Открываем мед и берем 1 столовую ложку меда. Вливаем сюда. Вот так, соду. И на кончик ножа набираем соды чуть-чуть. Вот столько, совсем чуть-чуть. И сюда тоже всыпаем. Так. Теперь у нас есть еще один ингредиент. Отрезаем кусочек масла. На свое усмотрение. Кто сколько любит. Вот, я беру вот столько, вот такой кусочек масла. И тоже сюда его добавляю. Сюда добавляю молоко. Вот так. Вот, посмотрите, какая красота получается. Коктейль. Какой красивый получился. Но это еще не все. Теперь я беру кастрюльку. И это все переливаю в кастрюльку. Весь свой коктейль. Почему я так делаю? Потому что раньше я кипятила молоко и заливала кипяченым молоком этот банан. Но из-за того, что банан был холодный, естественно, получалось, что холодное молоко в итоге. Поэтому я решила сейчас так. Я его делаю. Чашку. Сколько я выпью этого коктейля. И сейчас размешиваю все в кастрюльке. Ставлю на огонь. И буду его хорошенько нагревать. Где-то градусов, чтобы было 80-90 до кипячения. И теперь, помешивая, я растворяю здесь в нем масло. Банан подогревается хорошенько. И вместе с молоком. И тогда получается очень хороший напиток, именно который лечебный. Потому что он прогревать будет все наши внутренние органы. Когда мы его выпиваем, то и бронхи прогреваются, и легкие. Отличный напиток, особенно на ночь. Когда вы уже хотите ложиться спать, можно сделать вот такой себе коктейль, спокойно его выпить и ложиться, укутаться хорошо, чтобы пропотеть в итоге. И вы посмотрите, утром совершенно будет другая картина. И кашель пройдет быстрее. Так что пользуйтесь рецептом. Теперь всю эту смесь наливаем обратно в стаканчик, который мы использовали. И это все нужно выпить. Приятного аппетита и хорошего здоровья! Если видео вам было полезным, пишите комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Может быть, у вас есть еще лучшие рецепты? Пишите мне, я их буду показывать, озвучивать. И, может быть, это принесет кому-то пользу в лечении. Поэтому всего доброго, до свидания!